В эфире телеканала «Якутия-24 новости». В студии Василий Раченко и главное к этому часу. В регионах России сегодня проходит единый день голосования. Кого выбирают в Якутии? Эпидобстановка к концу недели обострилась. В регионе выявили почти 70 больных COVID-19. В связи с этим сегодня, в день города Якутска, массовых мероприятий не будет. Однако жителей и гостей порадуют открытием новых объектов и световым оформлением излюбленного места горожан. Сегодня в стране проходит единый день голосования. В Якутии к 8 утра открылись все участки для голосования. В регионе состоится 228 избирательных кампаний. Изберут глав в Хангаласском, Сунтарском и Амгинском районах, 103 главы поселений. Депутатов представительных органов в 6 районах. Пройдет 116 выборов депутатов представительных органов поселений. Выборы сегодня не будут проводиться на территории только 4 районов – Анабарского, Верхневилюйского, Жиганского и Момского. В голосовании участвуют более 180 тысяч человек. Это почти четверть от общего числа избирателей в Якутии. Досрочно проголосовали более 12 тысяч человек. А кого сегодня выбирают в Алдане, расскажет Руслан Павлов. Передаю ему слово. Сегодня в Алданском районе выборы в местное самоуправление. Выбирают 5 глав поселений и 6 депутатских корпусов. Борьба непростая, как минимум среди кандидатов на главенствующие должности. Выборы в Алдане всегда приковывают внимание республиканского руководства и непосредственно местного электората, потому что уж очень они противоречивые. Вот и на этот раз результаты никто не берется предсказывать. Все покажет подсчет голосов. Между тем выборы начались, все участки начали работу вовремя, везде соблюдены меры безопасности ввиду того, что еще действуют ограничительные меры по пандемии коронавируса. Много наблюдателей от кандидатов, сами кандидаты пристально следят за ходом голосования. И вот что нам рассказала председатель избирательной комиссии муниципального образования города Алдан Нина Воронцова. Нина Юрьевна, ну, на ваш взгляд, как идет ход голосования? Ход голосования очень активен. Значит, по списочному составу избирателей 14 604. Досрочно проголосовало 398 человек. И на утро проголосовало 786 человек. Очень активно активизировался 11-й участок, 10-й и 17-й. То есть погода хорошая, люди голосовать идут, а они едут на свои дачные участки, да? Много наблюдателей на этот раз, даже их больше, чем участков, да? Вообще есть какие-то замечания уже с утра? Нет, пока замечаний и ошибок никаких не замечено. Никаких жалоб от наблюдателей и от членов справно-сообщительного голоса не поступало. Ну, вообще какая-то установка есть участковым избирательным комиссиям? На что они должны обратить сегодня в эти выборы пристальное внимание? Ну, это, во-первых, соблюдение норм гигиенических правил в связи с угрозой, да, распространения коронавируса. А все остальное, вся работа идет по плану, совершенно правильно и достаточно открыто. Что касаемо кандидатов, то они все имеют разные принадлежности, как на должность глав поселений, так и в депутаты претендуют представители всех парламентских партий, есть и самовыдвиженцы. Голосование проходит спокойно, мы следим за его ходом. Жители Алтанского наслега Амгинского района выбирают глав местных органов власти. По данным избирательного участка, на момент открытия число избирателей составляет 538 человек. На 11:30 всего проголосовало порядка 240, это более 44% от общего числа избирателей. Многие пожилые люди вызвали избирательную комиссию к себе на дом и проголосовали в мобильную урну. Досрочно проголосовали со 2 сентября по 12 сентября 46 человек. Подали заявление для голосования на дому 18 человек. В прошлогодних выборах процент голосования составлял 80, не менее 80%. И мы надеемся на такие же результаты. При голосовании соблюдаются все санитарные нормы по противодействию коронавирусной инфекции. Выдаются всем избирателям одноразовые маски и ручки и перчатки.
Теперь о текущей эпидобстановке. За минувшие сутки в Якутии зафиксированы 68 случаев новой коронавирусной инфекции. Из них в Якутске 32, в Верхневилюйском районе 8, в Мегино-Кангаласском 6, в Нюрбинском 5, в Валданском и Среднеколымском по 3, в Ленском, Мирнинском, Аймеконском, Татинском, Хангаласском по 2 и 1 человек в Сунтарском районе. Также за минувшие сутки коронавирус унес жизнь еще одного человека. Республиканский Минздрав опроверг информацию о вспышке коронавирусной инфекции в селах Среднеколымского района. Всего в районе зарегистрирован 71 пациент с COVID-19, из них 8 стационарных, 62 амбулаторных, 1 выздоровевший. На выписку из стационара готовятся 3 пациента, выздоровевших амбулаторных больных 25. Все ожидают контрольных результатов анализа ПЦР, сообщили в пресс-службе ведомства. Также отмечается, что запас медикаментов, дезинфицирующих средств и средств индивидуальной защиты персонала ЦРБ достаточный. Во вторник в Сватай направляется вертолет для забора анализов и с медикаментами. Все необходимые материалы для забора анализов имеются в достаточном количестве. Смог от лесных пожаров вновь появился в Якутске сегодня утром. Ближайший к столице пожар находится на расстоянии порядка 150 километров. Активного горения там сейчас практически нет. Специалисты предполагают, что виной смога могли стать не ближайшие к городу, а другие пожары, а также очаги на сопредельных с Якутией территориях Иркутской области и Красноярском крае. И атмосферный фронт привел дым в центр республики. На сегодняшний день пожары действуют в Намском, Усть-Алданском, Горном, Чурапчинском и Татинском районах. Накануне в Алекминске отметили 385-летие города и 90-летие с момента старта Алекминского района. Одним из мероприятий стало открытие в селе Юнкюрь детского сада на 50 мест. Максим Копылов с подробностями. Большое здание, просторные кабинеты, огромные окна, украшенный цветными шарами вход. Именно здесь будет очень вольготно ребятишкам и воспитателям нового детского сада, открытого в селе Юнкюрь Алекминского района. Совсем скоро зазвенят голоса в здании и на детской площадке. На торжественное открытие прибыли гости из Иркутска, исполняющие обязанности заместителя председателя правительства Республики Саха-Якутия Сергей Васильевич Местников и народный депутат Государственного собрания Ултумен Оксана Тагировна Михайлова. Обязательно нужно создавать условия развития и на слегах, в селах нашей республики. Жители и дети, они должны получать достойное воспитание, образование, независимо от места расположения, места жительства. И поэтому мы будем продолжать нашу политику создания комфортных и благоприятных условий воспитания наших детей. Богатый опыт воспитателей, которые каждое занятие превращают в открытие и делают все для того, чтобы каждый день становился все интереснее и увлекательнее. Гости новоселья в помощь воспитателям подарили подарки, чтобы малышам было еще интереснее. Были слезы, была радость победы. Но не было у нас еще нового здания. И я думаю, что у нас в новом здании будет все так же хорошо и прекрасно. Пусть новое здание детского сада приносит каждый день маленьким жителям села новые открытия, а воспитателям доставляет удовольствие и наслаждение. Максим Копылов, Алекминск. А сегодня городу Якутску исполнилось 388 лет. Он был основан в 1632 году как Ленский, а позднее Якутский острог. Гарнизон сотника Петра Бекетова, который здесь проживал, насчитывал 300 казаков. В 1638 году это поселение стало центром Якутского уезда. В 1643 острог получил статус города и стал называться Якутском. Горожан с праздником поздравил глава Якутии. В своем твиттер Айсан Николаев написал, что столице нашей республики, городу Якутску, исполнилось 388 лет. Поздравляю всех жителей и гостей Якутска с днем рождения города. От всего сердца желаю любимому городу и всем его жителям счастья, благополучия и процветания, написал глава Якутии. Также Айсан Николаев вместе с архиепископом Якутским и Ленским Романом приняли участие в торжественном праздничном молебне. Он посвящен благополучию города и живущим в нем людям. Также прошла божественная литургия в храме Рождества Пресвятой Богородицы. Глава Якутии поздравил всех якутян со знаменательным днем и отметил, что история столицы неразрывно связана с православием. Отметим, что в этом году из-за ограничительных мероприятий отменен традиционный крестный ход Преображенского кафедрального собора к памятнику Петра Бекетова. Самый древний город, самый главный город
нашей республики. Отрадно, весьма отрадно, что мы его в 388 раз начинаем с молитвы. Молитва, которая призывает благословение Божие на всех жителей города. Молитва благодарности Богу за прожитое время. Молитва просьбы Господу благословить всех жителей. Так было при основании города, и так было, не погрешу сказать, что все 380 лет существования города, потому что даже в печальный и богоборческий 20 век были люди, носители веры, духа и традиций церковных, которые освящали этот день молитвы. Сегодня мы День города начинаем с молитвы у почитаемой иконы Божией Матери Умиления города Якутска. Мы считаем, что эта икона, мы и многие верующие люди, что эта икона покровительница нашего города, и поэтому первая служба будет у этой иконы. Поскольку из-за пандемии коронавируса все еще высокие риски заражения граждан, других массовых мероприятий также не предвидится. Тем не менее, организаторами составлена торжественная программа, и для горожан предусмотрены некоторые развлечения. Без салюта, но с новыми объектами. Сегодня откроют новый центр культуры на Можайского, 25, стелу в Парке Победы на Автострада 50 лет октября, детский сад номер 24 в 203 микрорайоне, а также сквер ямщиков на улице Чернышевского, Красноярова. Дорогих жителей города Якутска поздравляем с днем рождения нашего любимого города. Конечно, хочется пожелать всем, главное, крепкого здоровья, чтобы не болели, чтобы эти напасти уже скорее прошли, и чтобы все уже трудились. Счастья, благополучия, чтобы был мир и достаток. Счастья и всего наилучшего. Всем желаю, конечно, здоровья, счастья, сейчас такое время и терпения, еще раз терпения нам. Всю жизнь почти здесь живем. Самое главное, чтобы было все чисто. Ай, и молодым желаю, конечно, чтобы берегли свою столицу, город. День города я бы поздравил бы всех с таким праздничным днем. И желал бы всем удачи, конечно, и здоровья. Не унывать в эту пандемию, находить позитивы. Что еще? Городу процветания. Обязательно. Чтобы почище было. Дом родной. Что, здесь родились, здесь живем. Что еще? Куда не поедешь, все равно домой охота тянет. На этом пока вся информация. До встречи в следующем часе.